Здесь у нас Василий Васильевич приступает к сборке второго GF017 вариатора, второй Pathfinder. Вот, есть возможность показать, друзья, видите, корпус, серединка завтуленная, постели подшипников, конусов, видите, усиленные металлическими втулками. Что все-таки от высоких нагрузок алюминиевый корпус в постелях получается на сжатие друг к другу изнашивается на эллипс. То есть такой вот момент усиления. В такой корпус собираем вариатор с новых запчастей.